Вика, все хорошо. Нас встретили. У нас свой собственный личный трансфер, ребята. С моим именем, фамилию стоял водитель. И мы отдельно едем. Не со всеми в группе. Я в шоке, конечно. Получается, у нас личный трансфер. Вы понимаете? Боже, Виктория, вот это ты нам сделала. Сюрприз, это точно. Ой. Что, ребята, Мерседесом. Обалдеть. Мы в Турции. Мы даже цветы получили Мама, о, ты в шоке? Да ну ясно, говоришь. конечно Глянь. Ну, Спасибо, дякую Господи, ты шокер встр Встречаете как звезд, да, мама? Ой, спасибо, да, можно спасибо. сказать, Виктория. Да, конечно, конечно, спасибо, угу. Спасибо вам, Виктория, дай Бог вам здоровья шампана супер Отпуск начинается Класс спасибо. О, сейчас будет Ребята, за оттуда. Класс. Боже, Виктория, ну ты даешь вообще шок. Артисты. Вау, сейчас будет нам цветы. А мы с розами, с мамой в Водитель хороший, хорошо Где ты, Виктория. Прям, ну ты, конечно, шок, А ты звезда, мама. С бокалом сейчас будет бубух.

Мама, мама, не надо Ммм, вкусно. Вау. О, На, Ты что, Боже, все в розах. Ну вы даете, Подойдите, а этот, как мы будем ехать. Не, ну это Ой. просто. <сих> Папа в шоке. Мы в шоке, глянь, глянь, нам кивают. Это вот. мои друзья. Тоже твои друзья. Мы и мэр Анталии дружно скандировал. Все включено. Тихо, все, ребята, пожалуйста. Шампанское вкусное, зараза. Вообще, я Даже говорит, так спасибо, можно. Оказывается, что так боже, можно. Заказать, увидеться, встречи да, с о, цветами. Очень. Ну, наверное. Ну, ну, цена подарок очень. от Виктории. Да, да, от зрительницы. Да, бачишь? Спасибо. Виктория нам поделала фотки, наверное, будут, будут вам, наверное, отчет высылать, что забрали. Боже, честно, шок. Мы в шоке с шампанским, с цветами. Родители в шоке. Мама Мама благодаря каже. Мама, тихенько не можна позоритися. Ні, ну тут що. Ну, два вищих образи. Що да. ти там розламаєш? Боже Вікторія, ну це хохма. Класна. Нас, в общем, нас цвітами, як звзд. Забрали з аеропорта да, і везуть куди-то. Гента який э, потолок? Ви їздили в такому мерседесі? Тут Wi-Fi. Тут как сказал вода, кока-кола, все полностью. Будете как раз да, да, накожены... на кожаных. Сейчас тебе сфотографирую, конечно, образом, меня, обязательно. Да, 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 надо тебя да, фотографировать. Я пока выдвигаюсь так. Они не, не поверят. Нет, тебе не поверят, что ты. Виктория, кто чешешь? Ребята все в лепестках рос. Вода, пол, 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 пол. Вода, где вода? Вода где-то там А чеснок я видел Смотри, какое солнце Мама, я снимаю <свист> <свист> Мама начала скрывать Кажем нет мы как мафиози Ой, О! ребята, Виктория, это хохма, понимаешь? <свист> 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 Мама кажется, я контент делаю Нашел водочку, да? Вода, конфеты и миллиард всего. Не, конфеты надо. Не надо, Илюша Не надо, не надо. Я Как красота. Вон Wi-Fi есть, подключайтесь, если лица с Wi-Fi. ребята, если я так, я так представляю. Я так понимаю, ребята, что кто хочет вот так вот э, поехать, вот так вот очень индивидуально, как звезду, чтобы застрелы отвезли, то можно. Ничего себе. Ребята, за ваше здоровье, чтобы вы тоже могли отдыхать. Ваше смеется. Артисты. Мама с Мама, это сойдет на YouTube. Не кажется все равно. Мама, мама, когда была моложе, меня так крепила и во всем. А сейчас ей все равно, что люди скажут, правильно? Я знаю, что я люблю народ люблю людей и хочу, чтобы с было хорошо. Да. Такі, так, що я до цього не пішла, а ви ж на цьому світі да. білому правильно? Йомичка, такі зараз важкі. Важкі. часи, ребята, друг да, друга гристи немає смыслу. Ну, ви... Вікторія, дякую. Сказати. Це мені подарунок на день народження. Ой, я так тебе сприймаю. Дякую. Будемо празднувати. Так, да. да. Спасибо. Будем так да. внимание. Так... Да. Спасибо вам. Організувала до... до... все. До... Нам. Я вам скажу так. Нам до... Дорогі. Не... До... <laughs>

Вікторія мені сказала, що буде сюрприз. Ну, Сказала, що буду чекати. Ну, окей тут Сюрприз на кожному шагу. А мама кричить, сюрприз на кожному шагу. Він так сюрприз нас взяв, Мерседес повіз. Тут подивіться. Все в такому Ну, Ми, звісно, люди прості, нам дуже ми стісняємося. І водій стисняється, ми стісняємося, як отакий. Як казав, Поплавський, Іди, ви нам дай Подивися. За контент буде, я не знаю. Ти повеселила всіх наших підписників, які з нас заражають. Нічого не щоб ти знаєш, що в тебе таке не побудуть. Мама, ти перебила, я щось хотіла сказати. а Потім як він достав розы, то ого, ми думаємо нічого себе. Потім він відкрив двері. Я дивлюся. Я дивлюся тут якісь подсвідки, думаю, нічого. Потім мені мама каже, дивись, розы лепестки лежать на полу.

А мы так хотели бы, так жарко было в самолете, хай Бог милый. Боже, едем сейчас в этот... Боже, Виктория, спасибо, я так переживала зря. Че я раньше тебе не нашла? Че ты раньше мне не написала? Я сколько путешествую и все время сама десь шукала. А теперь... А ты живет, я тебе хочу. В Кракове. В Кракове да. А А поехать в Краков. А ты ж была в Кракове? Была. Виктория, вернуться с тарицей? За твое здоровье, дякую. Мы подключились уже к интернету. В таких частных вот трансферах, получается, есть интернет уже. Мы, получается, мы не едем. Он подключается только для того, чтобы подключиться к другому устройству. Сейчас он тебе не надо. Он Мы, получается, не едем, не едем со всеми, мы едем отдельно. Я этого не просила, этого не заказывала. Это мне как в подарок. Спасибо огромное, конечно. Ну ты и так много сделала, как бы нашла гостиницу по хорошей цене. Заказала через Украину для того, чтобы было дешевле. Понимаете? То есть проверила, как бы, как через Польшу мечеть смотрите, Я так хочу на какую-то экскурсию. 20 років ніде було. Да, в вторц, по-моєму, останній раз. Ну, ще з дівчатками ми їздили, ну це таке, це таке, знаєте. туди не ужество, то считается так з дівчатками ми Ой. виїхали, як інтеграція. Саме в Анталію зараз з аеропорта їдем, около-около часу. Около часу нам ніхать. Ще поки світло, хорошо. Пашу це за, за шампанське, воно таке вкусне. Можеш подивитися, пожалуйста. Надо этот, очки одеть. Я да, я сама Ну, очень это вкусно, ребята. Кастурецкая чешу. Голаберг. Такая, знаете, и не сладкая, и не кислая. Такая вот прям... Да, прям такая вот... Беременным что ты? А ты беременна? Так написано. Ну я понимаю, но ты же не беременна. Холодная, да. Холодная, да. 18 Сзади этот... Глянь, сам... На... да, бачиш? Но... А, да, не знаю, воно сам... Да, нарисовал. Это он там переключили. А, шо це? Это пульт? Пульт? Давай. А я же -ну, Мама хочет. <Знавис> <чё>, Папа, нашу. Нашу. Ой, Виктория. О, давай. Маша и Медведь, Че, включи Включи Киев Полон. включи. Киев Вот, это вот, контент. Вот это контент. Ой, мама, люди будут и смеяться страшно. Опа. Мама передаёт людочки привет. Усым Людочкам. Стоим, вам было так, как нам. Хорошо? Да. Всем желаем. <связать> Сейчас включим своє видео и будем ехать по Анталии, по О, дальше вниз. Одна из новых, що там? Филуша наша, о. Он... А я, не, не, не надо, давай вот, всё, работа. Нет, подожди, дальше. Вот тут, я примеряю. Вот а, тут примерка вещей прислать. самое а, ну, интересное. Так, ребята, как и обещала. Да. Нормально. Артисты. Вашу маму и там это тут показывают. Да. Я эту рубашку с собой взяла, кстати. Да. Да. Водитель там в шоке. Да, у меня, да, у меня это такая именно, да. да. Класс. класс. Вот каблук, да. Пирюша, лайки да, поставь у свои. Ребята, Мне да. эта блузка понравилась. Да, мне понравилась эта да блузка, что не было, да. хе хе тут артистка. Давайте вот тут квартиру. Мы тут, тут была очень <свят> красивая гора, сейчас поднимемся. Ой, тут тоже что-то интересное. Я хочу на прогулку по Анталии, по старому городу. Может, я сама поеду автобусом о чем? Тоже очень даже интересная штука. Это нужно, теперь обратно погладить. Видите, как она меняется. Вот такая штука тоже. Не под этот цвет, но... Дерево, а там за ним гора красивая. Боже, Вика, что ты контент сделала? Ой, бог мой. это гора красивая. Ой, Илюша, розы падают. Естественно, ребята, это все надо кайфовать. Я вам просто показываю, что я купила на свою фигуру. И что, в принципе, можно даже на большую фигуру. Мама, чай, не достаю 5 евро. Я 20 злотых достала, но у меня евро. Но 5 евро нормально. Я думаю, да. 20 что такое? ему 20 злотых. Ну а что, 5 евро. Это сапогатый лепчик. Не скидывай, снимай. Просто... Папа, а что-то бы там со шторочкой случилось? Папа, на воды порядок. Что-то такое. С одной стороны, будет страшно. Мне понравилось, что он не... А, ну, все равно, это должно быть однотонно спортивные, Я не э, либо джинсы, да. том, да. ну да. да. одно Что надо подпрягать, надо больше подписчиков. Да? Я сейчас да. с... Это мы, мы поедем. Такой... Гробница. Хорошо, подивись. Я, а, да, Я была там. Нас возили. Нас возили с, с компанией. Гроб Николая Чудотворца ну, в Анталии? Ну конечно, а где? Так надо поехать.

Класс, лянь, ты, тут даже, значит, великий отель. Ходим, ходим, пошли. Вау, ребята, я потом сниму. Вау, какие статуи, ребята. мы едем в номера. Смотрите, синица э, большая, поэтому мы вот так машиной, потому что мы. Ой, как красиво! Зеленая синица, уже видно, боже. Вау лабиринт. Лабиринт, да. Надо запоминать, чтобы потом вернуться сюда. Вернемся. Валеру мы здесь потеряем. А, тихо. Нужно быть искренним. Мне казалось, тут такая территория. Вика, спасибо, что ты нам два номера один. Я не вытащу с ним. Глянь, ты что? Вот там так, влево ресторан. ресторан угу. бассейн, море, ага. Театр. И сейчас мы можем туда в ресторан, да? Да. Угу. Uh -huh. Спасибо. Вот территория большая, поэтому перемещаются вот такими, не знаю как это, ну я назову машинку, машинка, гольф -кар. Вау, смотрите, белые такие домики. Два, два, один, два, четыре. Все здесь выходить. Видишь, не долго идти. Ребята, я вам скажу, номер шикарный. Боже, глянь-то. В бежевых цветах все такое благородное. Я вам не могу передать. Мы сейчас быстренько в туалет и на ужин у нас еще не есть там минут 20. Как хорошо, что мы сейчас в отдельном номере, они все вместе толчемся. Боже, просто вот это будет отпуск. Я вот это уже чувствую. Посмотрите, какая картина с нарциссов. Ребята, чистенько. Такой бу... новый номерок. Я вам потом сделаю обзор. Вау. Вау. При дневном свете я вам покажу. Телевизор есть. Отца выдать. Э, балкон. Я не знаю, мы на первом этаже. Родители на втором. Ну так нам дали номера. Большой номер. Номер большой. О, сейф холодильник. Вон. Вода. Все. Все как надо мини сейф дополнительные подушки если надо вот, вот это все будем разбирать супер боже я тут на две недели осталась пожалуйста тапочки Мусорные Сюда выброшу жвачку а, это я открывала она ну вот здесь что здесь пустое боже для двоих человек это большая комната серьезно вот я Привет, мои малыши, карандаши. Класс. Давай, Илюшка, потому что будем идти этот в ресторан покушать. Сыночек. Я слышу. Угу. Вот. Наверное, здесь поближе. Вот сюда. Я сюда. Телефон. два отдельных. Две отдельные кроватки. Это его. Все потом туалет с ванной вам покажу. Мы ужинаем. Вкусно, мама. Соболька. Оливка. Ой. Ребята. Я что, раскодировалась, поэтому я немножко, конечно, съем вот сладости, сладости, турецкие. Ну вот то, что осталось, потому что ну, уже закрывается ресторан. Но я вам хотела показать какой-то новый фрукт. Я его первый раз съем. Я не знаю, что это. Загадуем желание. Все, мама сказала, что на караоке буду ходить. Глянь, тут вот, кальян. Кальян тут. Бассейн. привет! не дают мясо? Не, нельзя. Мясо. завтра домой. Вот тут це пахне, видать. Дуже пахне там. Дуже пахне. Не, не, воно. не воно? Щось світить і так пахне страшне. Ремель, Даку. Там водбар. Оооо. пошли віддихати, ми тільки приїхали. Все остальное сниму завтра, потому что уже разделаться было. Уставшая сильно. Хотя вроде не на каблуках. Но ну, посмотрите, как э -э -э текли ноги. Вот. Купаться и спать. Все, намасыл.